Всем привет из Питера. Сегодня 3 апреля. Бушует ветер, идет снег. +1 градус. Все мои цветочки в снегу, крокусы в снегу. Вот. Только распустились, только начали цвести и ушли под снег. Вот. Белые крупные крокусы. Нарцисс набрал бутон. Крокусики мои. Подснежники. Все в снегу. Тоже крокусы крупные. Они уже распускались, крупные. Тоже подснежники все. Подмерзли даже. Не могла вытянуть. Крокусы желтые. Синие, желтые. В снегу. Бело-голубые крокусы. Уже распускались, красивые такие. Все в снегу. Еще обещают в ночь, по-моему, -5 градусов. Хорошо, что снег защитит цветочки. Это пушкиния голубая, не видно цвет. Тоже крокусы. Так что все в снегу. Зима забрела к нам. Забрела тоже вот нарциссик, бутон. Ну ничего, несколько дней, и все будет нормально. Ну все, всем пока-пока.